Второе Паралипоменон, 26 глава, 3 по 5 стихи. 16 лет был Озия, когда воцарился, и 52 года царствовал в Иерусалиме. Имя матери его Ехулия из Иерусалима. И делал он угодное в ушах Господних. Точно так, как делал Амасия, отец его. И прибегал он к Богу в дни Сахари, поучавшего страху Божию. И те дни, когда он прибегал к Господу, споспешествовал ему Бог. Я проповедую сегодня на теме ошибка царя Ози. Ошибка царя Ози. Это есть царь, который пришел к власти. Ози был 16 лет, когда он пришел к Богу. Когда он пришел к престолу. Он стал царем великого и могучего государства, когда он был совсем юным парнем, 16 лет. И он осознал прекрасно его слабость. Он прекрасно осознал тот факт, что без Бога ему не обойтись, потому что ему всего лишь 16 лет. И что он делал? Он был разумным, и он поступал правильно. Библия говорит нам, что он прибегал к Богу в дни Сахари, поучавшего страху Божию. То есть, он пошел к Сахари. Это был пророк Божий, который жил в том промежутке времени, когда он был царем. Это был известным мужем Божьим, и он знал, что без мужа Божьего, без Божьего совета, без человека, который уже знает Бога, он не справится. И пошел к пророку, чтобы советоваться с ним, консультироваться у него о том, как править страной. Вы слушаете меня? Он советовался и был успешен. Но до того, 4 стих говорит нам, и делал он угодное в ушах Господних, точно так, как делал Амасия, отец его. Делал угодное в ушах Господних. Вы заметили? Делал угодное в ушах Господних. Глаза Господних. Заметьте себе эту фразу. Делал угодное в ушах Господних. В глазах Бога. Братья и сестры, мы не должны забыть или забывать с вами, что наша жизнь есть картина, которая мигает, проходит перед Богом. Твоя вся жизнь, она явно видна перед Богом. Она не сокрыта перед Богом. Твоя жизнь, она открыта Богу. Братья и сестры, я идти ноги перед Богом. И точно так и любой человек. Все люди, которые живут в этом мире, все наши поступки, все наши дела известны Богу. Мудрый тот человек, который вовремя осознает этот факт, что его жизнь подотчетна перед Богом. Жизнь твоя и жизнь моя, они не сокрыты от Бога. Мы подотчетны Богу, который арендовал нам, который дал нам эту жизнь пользоваться за время, за короткое время. Поэтому мудрый человек, который дает себе отсчет за его жизнь, который понимает, что есть кто-то, кто вещи, глаза Бога, которые видят точно, до точности все наши поступки, все наши дела. И мы ничего не можем скрыть или скрывать от Него. И Бог наблюдал особенно за царями в Ветхом Завете.
И он смотрел, как они будут ходить перед ним. И здесь Библия говорит нам, что этот царь, в 4 стихе, что он ходил угодно перед очами Господними. Посмотри на свою жизнь, брат и сестра. Каким образом ты ходишь перед очами Господними? Как он видит тебя сейчас? Ходишь ли ты угодно перед очами его? Или ты ходишь неугодно перед очами его? Бог заметил Иосии, что он ходил угодно перед очами. Ты тоже ходишь перед очами Бога. Но как ты ходишь? Окей, давай. Ты можешь мне дать себе отчет сейчас, как ты ходишь? Ты можешь отказаться, конечно. Свободная воля. Дать себе отчет о том, как тебе ходить перед Богом сейчас. Но зато рано или поздно, рано или поздно, ты пристанешь перед ним однажды. Ты знаешь, чтобы что сделать? Чтобы дать этот отчет все равно. Но тогда только будет уже поздно. Тогда уже будет поздно. Единственная беда. Потому что раз человеку дано один раз только жить. И после этого одного раза суд, все. Если ты опоздал, значит ты не успел. Если ты не будешь дать себе отчет здесь, на земле, и проверять себя, свою жизнь, время от времени, перепроверять свою жизнь, как я хожу перед Богом, как я хожу перед очами Его. Угодно или не угодно. Тогда Он вынужден будет судить нас. Но, братья и сестры, Бог спас нас, чтобы мы не были судимы. Бог спас нас, чтобы мы могли научиться ходить, или правильно и угодно ходить перед Ним. Вот почему мы слушаем Слово Божие. Вот почему мы ходим в церковь, слушая проповеди. Потому что через Слово Божие мы можем учиться у Него, как нам правильно ходить перед Ним. Слава Господу. Осия ходил перед Господом. Но вы знаете, когда он ходил перед Господом? Тогда, когда он осознал свою слабость, как молодой 16-летний парень. И когда он ходил к Сахару пророку, чтобы советоваться у него. Когда он учился страху Господню у старшего пророка. У него был духовный отец. Он признал над собой авторитет. И он учился у этого страха Господня. И ему удалось ходить перед Господом. Знаете, очень часто, когда мы слабы и немощны, нам доступнее небо, чем когда мы сильны. Если ты слабый и немощный, посмотри на это, как на возможность постичь кое-что, которое ты раньше не мог бы постичь. Человеку, который видит, что он молодой, неопытный, искал совет у старшего, потому что он видит свою несостоятельность, свою слабость, свои минусы. Что мне всего лишь 16. Он чувствует слабость, зависимость. Поэтому пошел и советовался у старшего. Может быть, ты видишь, ты чувствуешь тоже какая-то неполноценность, какая-то несостоятельность, какая-то слабость, какая-то, какая-то неудобство ты чувствуешь пока. Может быть, это как раз удобство должно быть тебя приближить больше к Богу. Потому что, когда человек слабее, он видит, что да, я сам не обойдусь, я буду полагаться на кого-то старшего. Но когда человек уже сам крутой, вы знаете, большой, умный, и все такое, богатый, очень тяжелее бывает. Тяжелее уже советоваться у кого-то, потому что ты уже думаешь, ты сам все знаешь. Очень уже тогда тяжелее полагаться на кого-то другого, потому что ты думаешь, ты тоже сильный достаточно. Как очень важно, чтобы мы, братья и сестры, оставались быть нищими в духе. Вы помните на горной проповеди?
Иисус говорит, что блаженны нищие. То есть нигде там он не говорит, что блаженны кто считает, что он уже все приехал состояться. Потому что только нищий духом может быть доступны. Достаточно, чтобы искать зависимость, чтобы искать помощь и силу у сильного Бога, у богатого Отца. Братья и сестры, давайте мы с вами продолжим видеть свою слабость. Давайте мы с вами продолжим видеть свою зависимость от него. Когда у меня какая-то проблема, я благодарю Господа, что слава Богу, что эта проблема мне напоминает о том, что я не всемогущий. И у меня тоже есть проблема, чтобы я мог прибегать к нему. Даже когда ты силен, ты уже сильный, очень важно, чтобы ты сам искал в себе слабости. За что тебе искать лица Бога? Когда ему было 16 лет, он видел необходимость искать Бога и искал. Библия говорит, что не просто искал лица Господа, 5 стих, что он прибегал. Или так написано? Да, и прибегал он к Господу, Богу, в дни Сахари. Брат и сестра, бежать к Богу должен уметь каждый. Прибегал он был царем и прибегал к Господу. Какой результат идет за того человека, который прибегает к Господу? И прибегал он к Богу в дни Сахари, поучавшего страху Божию. И в те дни, когда он прибегал, заметьте себе, и в те дни, когда он прибегал к Господу, спешествовал ему Бог. В украинской Библии вместо слова «спешествовал ему Бог». Это сложная такая фраза по-русски, слово. Это по-украински написано «счастив ему Бог». Счастив. Счастив, да, счастье. Счастив. Что такое счастив? Есть такое слово. Откройте украинскую Библию, у кого есть. Да, счастив его Бог. Когда он прибегал к Господу, Господь счастив его. Счастил. Давал ему счастье. Вот. Это значит, на английском написано, что когда он прибегал к Господу, Господь просветал его. Господь увеличивал, утвердил его. Господь его благословлял обильно. Поэтому на русском написано спешествовал. Значит, Господь содействовал его во всякие направления. Господь утвердил его во всех направлениях, во всех планах. То есть, когда человек умеет достаточную мудрость, когда человек имеет достаточную рассудительность, чтобы прибегать к Господу Богу всякое время, тогда он может рассчитывать на то, что Бог на небе его споспешествует, будет счастить, будет процветать, будет утвердить его. Библия говорит, прибегал он к Богу в дни Сахари и учился у него славу Господа. Библия говорит нам, по-моему, притчи 10:13. Откроем. 13:10, я перепутал. Притчи 13:10. Притчи 13:10. От высокомерия происходит раздор, а у советующихся мудрость. Высокомерие приходит часто, когда мы чувствуем уже свою силу, свою состоятельность. Но когда человек гордый, высокомерный, у него будет во всех планах, со всех сторон раздор. Раздор в семье, раздор в обществе, раздор в компании, раздор на работе. Он не найдет общий язык, потому что он гордый. И в миру люди тоже гордые. Никто не хочет уступить другому. А туда раздор. Но мудрость у кого?
усоветующийся. Поэтому он был мудрым, и он получил мудрость, потому что он решил советоваться у Захарии. Какую мудрость он получил у Захарии? Захария, пророк, учил или научил ему прибегать к Господу. Потому что Захария знал, что страх Господень – начало мудрости. И научил его страху Господа, чтобы у него была мудрость. Усоветующаяся мудрость. Когда ты ищешь лицо Бога, ты можешь рассчитывать на то, что Бог тебе все равно, рано или поздно, благословит, утвердит, прославит, процветание даст. Если ты будешь прибегать, есть некоторые люди, которые служат Богу, но они не прибегают к Богу. Они не с служат Богу. Они не видят Бога как приоритет. Они просто так, получится, как получается, да? Получится, я пойду, не получится, нет. Они не с охотой, не с жаждой служат Богу. Но именно речь идет о том, чтобы прибегать не просто, так, когда плохо, а чтобы искать лицо Господа, именно учиться страху Господню. Если ты такой человек, который с охотой служит, ищет Господа, seeking на английском, это искать лицо Господа. Если ты умеешь искать лицо Бога, и ты ходишь правильно перед Богом, напиши это себе и забудь. Рано или поздно Бог прославит тебя. Он прославит Его имя в твоей жизни. Рано или поздно Бог поднимет тебя. Рано или поздно Господь поспешествует тебя. Это может быть твои дети, твои предки, но все, твое это потомство, но ты не сможешь избежать Божьего благословения. Есть благословение, когда люди прибегают к Господу. Он говорит, написано, это стих интересный стих. 5 стих. Написано, 2 часть. Когда он прибегал к Господу, способствовал ему Бог. Именно когда он прибегал, пока он прибегал к Богу, Господь способствовал ему. На английском написано, пока он прибегал к Богу, Бог способствовал ему. Он был великим царем. Но я вам задам риторический вопрос. Что сделал его великим? Скажите мне. Что? Я не говорю кто. Я говорю, что сделал его великим? Что? Потому что прибегал к Богу. Не просто смирение. Смирение хорошо. Но давайте будем использовать Слово Божие. Прибегал к Господу. Знаете, прибегал к Господу, значит прибегал к Господу все время. Есть некоторые знают, когда нам плохо. Нам слишком плохо, что мы не имеем возможности прибегать к Господу. Возможно, мы в депрессии. Но почему ты не ходишь в церковь? Моя головная боль, заболел. Поэтому ты не можешь прибегать к Господу, потому что тебе плохо. Или почему ты не ходишь в церковь, ты не ищешь это? Я на работе много дел. Ты не можешь прибегать к Господу, потому что ты считаешь тебе, ты ищешь успеха в миру, ты ищешь возвышения вне Бога. Отметьте себе, он был великим, потому что он прибегал к Господу. Твое величество, твое возвышение зависит от того, насколько охотно ты будешь прибегать к Богу. Скажи твоему соседу об этом. Твое возвышение в жизни зависит от того, насколько ты будешь охотно прибегать к лицу Господа. Псалом 104. Псалом 104. 4 стих. Псалом 104. 4 стих. Написано, 3-4 стих. Давайте начнем с 3 стиха. 3-4 стихи. Хвалитесь именем Его святым.
Да веселится сердце ищущих Господа. Да веселится сердце кого? Ищущих Господа. Это то же самое слово, как слово бегать, бежать к Богу. Да веселится сердце ищущих Господа. 4 стих. Ищите Господа и силы Его. Ищите лица Его всегда. Пускай это слово, этот стих напечатается в ваших сердцах. Ищите лицо Господа. Ищите силы Его. Ищите Его всегда. Есть успех для тех, кто ищет Господа. Ищите. Кто-нибудь когда-нибудь потерял что-нибудь? Кто-то когда-то потерял что-нибудь? Дорогоценное причем. Кто-то когда-нибудь потерял что-то ценное для него. Женщины, серьги, или это кольцо, или особенно перед служением. Вы помните, как вы искали то, что вам драгоценно? Вот таким образом, с такой же ревностью и страстью. Бог хочет, чтобы мы искали его лица. Я знаю, некоторые люди ищут все, что угодно, только не лица Бога. Библия говорит нам, от Матфея 6:33, ищите прежде Царствие Божие и правды Его, и все остальное приложится вам. Но я вижу людей вокруг нас, вокруг меня, каждый раз, которые ищут все, что угодно, кроме Царства Божьего прежде. Они тоже ищут. Все мы ищем что-то. Но что ты ищешь? Лица Господа или прошлое, или все остальное. То, что должна была во первой приложиться тебе, ты ищешь. Я вижу людей, которые ищут деньги, как сумасшедшие. И потом они пропускают самое интересное. Бог говорит, что ищите Царствие Божие прежде всего. Вы должны искать лицо Бога, лицо Его, сердце Его. И тогда Он даст вам направление к тому, то место, где деньги лежат. Ту работу, которая даст вам хороший заработок. Той семьи или к той женщине, которая будет вашей женой. Тому мужчине, который будет вашего мужа. Когда вы ищете прежде всего Царствие Божие. Лица. Ищите Его, ищите лица Его. Написано. Ищите лица Его. И силы Его. Всегда. Усия был великим царем. Потому что он искал. Прибегал к Господу. Он был молодым человеком, 16 лет. Он не знал, как толком искать Бога. Но что он делал, дорогие? Он пошел к старшему в духе. Учился у него страху Господа. И потому что он прибегал к Господу, Библия говорит, Бог споспешествовал ему. Брат и сестра, Бог не против того, чтобы споспешествовать тебе в твоем бизнесе. Бог не против того, чтобы споспешествовать твою семью. Бог не против того, чтобы твоя семья пришла к Богу. Он не против того, чтобы твой муж покаялся и твои дети служили Богу. Но насколько ты прибегаешь и ищешь лицо Господа? Многие из нас мы ищем покаяние наших родственников, а не лица Господа. И потеряем то и другое. Многие из нас мы ищем то, чтобы наши дети бросали колеса, пить, не лица Господа. Мы ищем освобождение, только не лица Бога. И пропускаем то и другое. Многие из нас мы ищем исцеление, но не лица Господа. И не получаем исцеление. Многие из нас мы ищем работы. И из-за этого ходим в церковь, но только не лица Господа. И находим работу, и теряем работу, и Бога. Братья и сестры, поставь твои приоритеты на место.
Церковь поставь твои приоритеты на место. Пока он прибегал к Господу, Господь споспешествовал ему. Только Бог может утвердить человека. Только Бог может поспешествовать. Только Господь Бог. От Него зависит твое счастье. От Него зависит твое процветание. Ищи Его лицо. И Он умеет прилагать все остальное. Правильно? Тебе счастье. Он даст тебе радость. Он даст тебе жизнь. Он даст тебе покой. Он даст тебе мир в твоему сердце. Иеремия 29:13 говорит нам Иеремия 29:13. И взыщите меня и найдете, если взыщите меня всем сердцем вашим. Ищите Господа, ищите лицо Его всем сердцем Его, Он говорит, не найдете меня. 33 глава Иеремия, 3 стих, говорит нам, возови ко мне, и я отвечу тебе. Покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. Бог всегда готов открыть нам себя. Он готов делать нас великими и могущественными в Боге. Но мы должны сначала ставить наши приоритеты, искать Его. Если вы здесь в нашей церкви первый раз, я не знаю, что вы слышали. Вы, наверное, много чего слышали, что Бог здесь делает. Но я прошу вас, не ищите исцеления. Не ищите. Исцеление само по себе придет к вам, если вы найдете Господа, который дает исцеление. И мир, покой в семье придет к вам, когда вы найдете того, кто создал семью. Ищите Господа и Его лицо. Запомните 104-й Псалом всегда. Когда хорошо и когда плохо. Когда плохо и когда очень хорошо. Когда хорошо и когда не очень. Всегда. Вы работаете в себе систему, привычку искать лицо Бога. Каждое утро, каждый день, каждое утро в Библии, молитве искать лицо Господа. Давайте вернемся в эту историю царя Усия. Я тебе проповедую на теме ошибка царя Усия. Так? Я так назвал проповедь? Ошибка. Где же его ошибка? Если он такой сильный, если он так искал лица Господа. Да, в том-то и дело, он все правильно делал в начале. Но давайте будем читать 15-16 стихи. Это 26 глава, 2 Паралипоменон 26-15. 2 Паралипоменон 26-15-16. И сделал он в Иерусалиме искусно придуманные машины. Представляете себе? Это первый человек, который изобретил машины. Он был умный. Искусно придуманные машины, чтобы они находились на башнях и на углах для метания стрел и больших камней. Военные индустрию создал. И пронеслось имя его далеко. Что делает Бог, когда человек ищет лицо Бога? Что делает Бог, когда мы прибегаем к Его лицу? Пронеслось имя Его далеко. Потому что Он дивно оградил себя. И сделался силен. Он сильно оградил себя. Ничего плохого в этом нет. И сделался силен. Вы помните то, что я сказал? Нам легче всего прийти и прибегать к Господу, когда у нас что-то не то. Когда нам плохо. Когда мы слабы, когда мы немощны. И этот человек, он не хотел оставаться слабым навсегда. Он не хотел оставаться немощным навсегда. Поэтому он оградил себя. Это неплохо. Мы все тоже хотим оградить себя. И сделался силен.
Но самое интересное дальше. Сейчас знаете стих. Сделался силен. Это последнее слово. В 15 стихе. Но 16 стих. Самое интересное. Но, когда он сделался силен, что-то случилось. Написано дальше. Когда он сделался силен, возгордилось сердце его на погибель его. И он сделался преступником перед Господом, Богом своим. Ибо вошел в храм Господень, чтобы воскурить фимиам на алтаре кадильном. Слушайте, когда он сделался уже силен, написано, братья, и возгордилось сердце его. Потому что когда человек уже силен, написано, он оградил себя. И сделался силен. Ему ни за что уже переживать. Искал, то, что он искал, он нашел. Братья и сестры, смотрите сюда. Когда вы будете искать лицо Бога, Бог поднимет ваше имя. Он благословит вас. Он даст вам процветание. Но слушайте. Когда вы будете в безопасности материальной, безопасности положения, безопасности процветания, тогда вам больше всего надо быть завистливым от всемогущего Бога. Тогда, когда вы почувствуете, что все, вы добились вашей мечты, вашей цели, тогда вам надо больше всего прибегать, искать лицо Его. Почему? Потому что, братья и сестры, слушайте меня внимательно. Это тяжело подняться. Слушайте меня. Тяжело подняться. Но слушайте следующую фразу. Но еще тяжелее оставаться наверху. Придержаться еще тяжелее. Тяжело подняться на высоту, духовную высоту, финансовую высоту, положение и достоинство. Это тяжелая работа, чтобы ты сделался сильным и огражденным. Но еще тяжелее придержаться там наверху. Потому что все, которые вокруг тебя, они видят тебя наверху, и все хотят догонять тебя. Потому что когда ты наверху, ты становишься целью, прицелом. Прицел. Ты становишься точкой upon цель, чтобы прицел. Это мишень называется. Мишенью становится. И тебя начинают пристрелять. Потому что ты точка, именно, которой люди легче попасть в тебя. Потому что ты впереди. Когда армия, куча, батальон, можно просто тяжело попасть в кого-то конкретно. Когда кто-то идет перед армией. Тогда легче пристреливать на него. То же самое, когда ты, то есть, тяжело подняться, но когда ты уже наверху, ой-ой-ой, как тяжело оставаться. Вроде бы Осия был мудрым человеком. Искал лицо Господа. Но я вам скажу что-то. Когда он уже сделался сильным, ну зачем мне это Захария? Я уже такой крутой. Я уже знаю, что надо. Я уже знаю, как все делать. Ну зачем мне? Он никогда не забудь твоего начинания. Не забудь твое скромное начинание. Не забудь, откуда Бог тебя вывел. Не забудь, что когда-то ты был в Египте. Всегда продолжать прибегать к лицу Господу до последнего. Он перестал зависеть от Господа. Он возгордилось, написано, сердце его. Если вы будете сейчас 6 стиха по 15, вы увидите, какие достижения у него было. 6 по 15 стихи.
действительно такие потрясающие достижения. Он строил города, он имел такие репутации чудеснейшие. Но когда он из-за этого, того, что он безопасный уже, перестал прибегать к Господу, Господь перестал спешивать его. Давайте будем читать дальше. И следующее, то, что я хочу вам сказать, Библия говорит нам, 16 стиха по 19, что он вошел, он был настолько гордый, что он вошел, в храм. Он хотел сам делать сожжение. Братья и сестры, слушайте внимательно. Вы слушаете меня? Он вошел в храм, то, что было запрещено для него делать. Это запрещено для царей делать работу священников. То есть, святой святые могут войти только священники. Только они могут делать там сожжение Богу. Но потому что он был насколько уже силен. Он думал, что все ему возможно. Слушайте, это не только, это он, такой пример был с ним. Но, братья и сестры, смотрите на меня. Есть тенденция. Эта тенденция есть для каждого из нас. Когда ты чувствуешь, что ты силен, ты начинаешь думать, что пробовать делать все подряд. Ты думаешь, что все мне по силам. Я могу, в принципе, что мне хочется, могу делать. Потому что ты чувствуешь, что ты способный. Братья и сестры, каждый из нас должен держаться за его призвание. Никогда не уйди от твоего призвания. Его призвание было быть царем, не быть священником. Но он был настолько сильным, что он думал, я могу быть царем и быть священником. Братья и сестры, Бог тебя поднимет. Если тебя Бог призвал в церковь, чтобы быть, допустим, финансистом, будь финансистом, не стань проповедником. Если Бог тебя даст проповедовать, конечно, проповедуй. Но если Бог тебя привел, допустим, в церковь быть проповедником, не стремись быть депутатом. Что-то подобное. То есть Бог имеет свое призвание для нас всех. Он положит тебя на сердце. Если он хочет, чтобы ты стал священником, он тебе скажет. Иди сейчас стань священником. Чему я говорю, вы можете не очень хорошо понять это, но я вам дам такой пример. В 40-х годах Бог решил вернуть в церковь дары Духа Святого. Особенно дары исцеления. И Бог призвал и помазал очень много служителей в Америке. Потому что там было Евангелие Божье всего развито. У нас есть книги здесь Божьи генералы. Бог поднимал людей, которые стали называться генералами Божьими. Они творили такие подвиги. Ой-ой-ой-ой-ой. То не хватит нам день. Даже неделю нам не хватит, чтобы рассказывать только о подвигах, которые они творили. Один из них, который был ведущим из этих всех евангелистов, из этих всех исцелительных помазанников, был Уильям Бранхам. Когда он проповедует, люди видят ауру возле его головы. Они снимают фотографию, и они видят, как солнце возле его головы стоит. Насколько помазание было мощнейшее. Однажды он проповедовал, и там был один антибог, как атеист. И он говорит, что ты лжец, ты обманываешь людей. Он имел репутацию, чтобы быть проповедником. Он всегда был проповедником. И когда люди шли, когда он шел сюда, группа порядка хотела его держать, он такой крепкий, он бросал все сюда-сюда. И этот проповедник сказал, оставьте его. Он прибегал, он бежал к нему. Он говорил, я тебя побил сегодня. Он уже избивал много проповедников до того. И бежал к нему на сцене. И Бранхам продолжал, он говорил, оставьте его. И продолжал проповедовать. Говорит, Господь, если ты меня помазал, ты разберешься с ним. Когда он бежал и прибежал к нему, он хотел его ударить, что-то его. Он хотел проповедника ударить, какая-то сила, как будто его самого бросил и обратно в зал.
викинула его далеко в зал. Он стал там, и он не мог стать. И пока он не покаялся, и проповедник не молился за него. И он был настолько помазанным. Но когда он молится, вы знаете, как у меня слово знания, я говорю, что у кого-то что-то болит, у кого-то... У него было не такие еле-еле слова знания. У него было глубочайшие четкости восприятия в духовном мире. Он все понимал. Когда вы приходите к нему, чтобы молиться, он говорит, как вас зовут? Он вам говорит ваше имя, ваш адрес, где вы живете, из какого города вы приехали, как зовут вашего ребенка, сын или дочка, в каком классе он учится, какой его учитель, сколько вам лет, где вы родились, где, когда, какая погода была, когда вы родились. То есть у него было, такое помазание Духа Святого, которое еще не было такого до сих пор. Никто еще даже не приблизился к такому помазанию с тех пор, после него. Мощнейшее помазание. Мощнейшее помазание. Поэтому он опередил все. Я читал одну книгу, написано, если собрал все остальные проповедников, которые Бог сильно тоже использовал, и поставить их на весе с одной стороны, и поставить одного Бранхама на другой вес, с другой стороны, что он перевесит все их, вместо взятых. Он был настолько помазан. Вам надо купить эту книгу «Божьи генералы». Продается в нашей церкви. «Божьи генералы» называется, на русском. А даже есть кассеты, целые кассеты. Он был настолько... Братья, когда он проповедовал в Южной Африке, стадион был на 100 тысяч человек. 3 дня или 4 дня проповеди. Когда в неделю, по-моему, 5 дней проповеди. Когда последний день его проповедь, он был в гостинице. И мэр города, да, вот Божьи генералы, вот эта книга. Всем надо купить. Потому что некоторые из них падали потом. Этот человек падал, потом упал. Но, когда, слушайте, 5-й день после его проповеди, братья, мэр города звонил ему в квартиру, на гостинице, и говорит, что мне делать? Он говорит, что и проповедник спросил у мэра, что, какая проблема? Он говорит, что мне делать? Я не знаю. Он говорит, смотри через окно твоей гостиницы, смотри вниз. И когда Бранхам глянул через окно вниз, он видит 3 грузовика, 3, которые 16 колес, которые такие большие трейлеры. 16 колес, такие грузовики большие. 3 заполнены колясками, инвалидными колясками и палками. После крусейд 3 грузовики были заполненными, отброшенными колясками, инвалидными колясками и палками разными. 3 за неделю, когда он молился, только молился за людей. Вы представляете себе такое? Заполненные грузовики. Чем были заполнены? Колясками. То есть, насколько он был помазан. Все отставляют вещи. Но в конце его жизни он имел помазание, Бог его помазал на служение евангелиста и пророка. Он мог видеть вещи и сказать точно так, как Бог видит. И он мог даже быть евангелист исцеления, чтобы принесли исцеление обратно в это поколение. А потом параллельно Бог начал другую работу. Какая работа? Бог начал использовать людей, других людей. Меньше меры, чем он. Но он начал использовать их в области учения. Бог начал поднимать людей с учительским помазанием, чтобы учить. Потому что он проповедовал, но он плохо проповедовал. Он не мог убедить им. То есть не было у него дара учения. Он может даже не проповедовать. Другие проповедуют. А потом они его зовут, чтобы помолиться потом за людей. После их проповеди. То есть он не был... И когда он видел, как другие красиво проповедовали, у них было помазание учения, учителя. Он говорит, что я впереди всех, я тоже должен иметь это. То есть это не его призвание.
он отошел, он отельстатушителен по его воле. Потому что он такой могущественный, как будто все возможно. Как это простое учение, как это я не могу преподать. Я делал такие чудеса, как это я не смогу учить. И он начал пытаться учить, интерпретировать Библию. Он доказал, что у меня тоже лучше откровение, как никто не имел. То есть, такое же чудеса, как никто не имел, он думал, что такое же откровение Библии, учить, как никто не может учить. И так попал в заблуждение. Когда он сделался сильным, он вошел в храм, чтобы курение делать. Это не твое призвание. Братья и сестры, когда ты станешь сильным, может быть, это вас не беспокоит сейчас. Но Бог вас, вы не останетесь на этой стадии, Бог вас поднимет. Но когда Бог вас поднимет, держите за ваше призвание. Держите за то, к чему Бог вас призвал. Если пастор, пастор. Если учитель, это самое. Делайте то, что Бог вам говорит. Но это бы не случилось, если бы Озия продолжал бы прибегать к лицу Господа. Он был сильным, он уже не видел нужду. Даже Захария пришел к нему, говорит, что я нельзя тебе, он говорит, кто ты такой? Это человек, который его учил 16 лет. Теперь он говорит, кто ты такой? Братья и сестры, никогда не пренебрегай твоих учителей. Никогда не пренебрегай твоих авторитетов. Никогда не пренебрегай твоих родителей. Ибо физически или духовный. Вот почему Библия говорит, что человек, любой человек, кто будет пренебрегать своих родителей, он будет иметь короткую жизнь. Ты не будешь жить долго, если ты не уважаешь своих родителей. Ты умрешь рано, 35 лет, 40 лет, 45, 48. Максимум. Зачем тебе умереть рано? Библия говорит, что это заповедь, единственная заповедь обетования. Если ты будешь уважать своих родителей, что Библия обещает? Будешь долго жить, долготу жизни. Амин. Это твои родные родители и духовные родители. Амин. Когда он прибегал к Господу, он преуспевал. Когда он прибегал к Господу, Бог споспешествовал ему. Слушай, ищи лицо Господа, ищи силы Его, ищи лицо Его всегда. От этого зависит твое процветание, от этого зависит твое восхищение, от этого зависит твоей судьбы и твое завтра. Давайте станем, будем молиться. Преклони свою голову и скажи, Господь, я хочу прибегать к Твое лицо. Я хочу искать Тебе. Вы знаете, многие из нас ищем что угодно, но только не Его лица. А Библия говорит, ищите прежде Царство Божье. Ищите сначала с лица Его, и правды или праведности Его, и все остальное приложится вам. Ты ищи, подними свои руки и свои голоса к Богу, дай Ему слово. Господь, я буду Тебя первым искать. Больше всего Тебя буду искать. Лицо Твоего буду искать прежде всего, а потом все остальное. Скажи Ему, Господь, помоги мне, чтобы я никогда не перепутал мои приоритеты, чтобы я никогда не ставил это наоборот, чтобы я всегда прибегал к Тебе. Я слабый или я сильный? Какой бы я ни был, помоги мне всегда быть завистливым от Тебя. Помоги мне всегда искать Тебя. Господь, я полагаюсь на Тебя, я зависимый от Тебя, Господь. Во всем моих делах, во всех моих делах, всей моей жизни, хочу Тебя оставить на первом месте. О, только Твое лицо буду искать, Господь, я. Только Твое лицо буду искать, Господь. Только Твое лицо. Помоги мне, чтобы не забыть прибегать к Тебе. Чтобы не забыть искать Тебя. Чтобы не забыть искать Твое лицо. Боже, помоги! Помоги, Боже! Чтобы не забыл Тебя. Чтобы не забыл своего Сахария, своего первого учителя. Чтобы я продолжал учить страху Господу до конца жизни. Поговори с Господом. Восстанови твои приоритеты.
Восстанови твои приоритеты. Восстанови твои приоритеты. О масакатия масария мосокотанда. И мосиката мария масиката мория моренде. Господь, мы даем Тебе слово, что мы будем Тебя прежде всего искать. Мы будем прежде всего искать Твое лицо. И, Господь, какое бы ни было времена для нас, хорошие или плохие, мы не перестанем, Боже, прибегать к лицу Твоему. Мы не перестанем, Господь, учиться страху, Господь. О, Господь! Чтобы Ты стал на первом месте для нас. Чтобы Ты стал приоритетом нашей жизни. Во всех наших делах, Господь. О, чтобы мы могли Тебя оставить выше всех, выше всего. Искать Тебя прежде всех, прежде всего, Господь. Помоги нам, Боже, чтобы не повторять ошибки царя Уз. Помоги нам, Господь, чтобы ошибки этого царя не стали нашей ошибкой. О, чтобы мы продолжали ходить в смирение. Смирение перед Тобою. И чтобы гордость не прикладывала до нас. Мы просим Тебя об этом во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Слава Господу.